мудрый знак, ведь мысли о тебе, как свет весны в давно разбитом сердце. Я на тебя смотрю и забываю время. Нас обволакивает дымка. Мы здесь, но в параллельном мире, где нас никто не замечает, там, где ничто уже не ясно, и в этом есть свое блаженство. Когда касаемся друг друга взглядом, все звуки замирают, и ловлю я твою задумчивость и страсть, желание все знать и стать сильнее. Ворчливость, радость, нежелание показывать себя, усталость, одиночество, безмолвие, прохладу. Мы так давно знакомы, боже мой, и столько лет не помнили друг друга. Терять из вида блеск горящих глаз, мне жаль немного каждый раз. Ты знак тревоги и волнений. Я не ждала, не призывала обновлений в сердце и не готовилась к тому, что часть моих фантазий окажется реальностью не только мне известной, непринужденности создав преграду. И отстраниться невозможно, будто я оказалась на пути у ветра, который каждую пронизывает вену и пролетает сквозь. И снова я хочу тебя обнять, держать за плечи и щекой прижаться к волосам, вдвоем остаться в тишине и вместе наблюдать.